Вы смотрите программу «180 градусов». И с вами я, ее ведущий, Виталий Дудукалов. Ради того, чтобы быть с любимой, нашему сегодняшнему герою, Вадиму Лосицкому, пришлось бежать из дома, пережить разрыв с родителями и отвержение общества. Многие из вас его тоже не поймут. Но ни один человек не может игнорировать реальность. Даже если она кажется невероятной. Коли Вадим і Юля познайомилися, обидва переживали складний період життя. Вадим болючий розрив з нареченою, Юля проблеми зі здоров'ям. Але саме в цій тендітній дівчині хлопець знайшов необхідну йому підтримку. Когда мы начали общаться, Юля показала себя как очень проницательный человек. Она, не скажу что, чем-то таким, каким-то особенным меня заинтересовала. Но она чувствовала, что у человека на сердце, она могла понимать очень глубоко ситуацию человека. Она оказалась тоже очень сострадательным человеком. Когда я увидел Юлю, я увидел, что ей было очень плохо. Она себя тогда очень плохо чувствовала, она болела серьезно. И ну, я понял, что человеку нужна помощь. И мое сердце открылось для того, чтобы ей просто помогать. Самая боготоричная боротьба за здоровье привела девчину до полного распачу и думок про смерть. С Юлечкой мы познакомились через интернет. Я даже проверила и посмотрела дату. Это было 4 марта. 2009 года. Я просто прочла на одном из сайтов на вопросах и ответах: Помогите мне! Я не хочу жить. Меня, конечно, это очень насторожило. Я решила э, ответить этому человеку. Я увидела, что это девушка, но я не знала, кто это, откуда. И мы стали переписываться. И однажды она мне, узнав, где я работаю, что я работаю в ассоциации Мануила, она спросила, а может быть вы знаете Николая Лазовского и Оксану Ратушную, которые ведут программу «Дом живых историй». Я говорю, конечно, знаю Николая Лазовского, мы и трудимся, и работаем с ним. Она сказала, я очень бы хотела с ними встретиться. Мы приехали вместе с Наташей Жуковской к Юлии в гости вот 17 марта 2009 года. Та книжка, которую она мне подарила и подписала в этот день. Я поехал туда по одной простой причине. Я верю в чудеса. Я знаю, что этот человек нуждался в чуде, и мне очень хочется быть ближе к людям, не просто ведущим программы. Не просто максимально хорошо делать свою работу, а еще показывать людям, которые нуждаются, что вот, что вот мы рядом, что вот я рядом, что я могу делать. Юля умеет высказывать в стихах свои мечты, свои мысли. Она умеет их складывать в определенную форму. И, наверное, это должно помогать людям. Вот если бы мы могли определить то, что мы хотим в некую форму, и каждый раз э, показывать это Богу, то Богу было бы, наверное, понятнее, чего мы действительно хотим. Когда хочешь любить, любишь. Когда хочешь дарить, даришь. Когда хочешь ходить, ходишь. Но бывают минуты такие, когда хочешь ходить и не ходишь. И тогда огонек угасает светлой искры, которая с нами. Когда веришь в любовь иную, когда хочешь ходить и не ходишь. Но возможно когда-нибудь вспыхнет огонек этой доброй надежды. И когда-нибудь мы будем славить ту надежду, которая с нами. Юля никогда не знала житья поза своего кресла. Родовая травма назавжды сделала из нее инвалида. И лишь любовь матери была не что утримувала дівчину на цьому світі. Когда Юля родилась, про диагноз мы узнали через год, когда мы повезли в одну из больниц, и нам сказали такой страшный диагноз. То, конечно я была в шоке. Я уже краем уха слыхала про этот диагноз. И когда я узнала, что это такое у Юли, я еще спросила, она будет сидеть? Они говорят, что может нет. Мы еле доехали домой. Юлю пришлось, конечно, учить, делать зарядки, гимнастику, учить сидеть, разные упражнения. Приходила массажистка, и мы возили ее на массаж. Самое трудное было для меня психологическое. Мне было страшно знать, как будет Юля в будущем. Но я Бога просила о том, чтобы Юля начала ходить. Ну, чтобы произошло что-то хорошее. Коли Наталья Жуковська побачила проблему Юли, вона так уж расповела ей про Бога. Просто прочла на одном из сайтов на вопросах и ответах. Помогите мне, я не хочу жить. Меня, конечно, это очень насторожило. Я решила э, ответить. Я сказала ей, что Бог тебя любит, что помни об этом, обратись к Нему, Он тебе поможет. Сначала Юле нужен был Бог. Меня поразило в этой девушке. Что она страстно действительно желала быть любимой. Она желала, желала быть, чтобы кто-то о ней заботился, чтобы кто-то был рядом. Неподдельное сочувствие, казалось бы, совершенно чужих людей возродило надежду в сердце Юлии. Она поверила, что счастье возможно и для нее. Однако девушка даже и не догадывалась, какое именно счастье ожидает ее впереди. Можливо, ви так само, як і наша героїня, страждаєте від фізичної недуги. Можливо, ви вже втратили будь-яку надію на те, що ваші мрії здійсняться. Можливо, ви на межі відчаю і втратили сенс життя. Ми хочемо допомогти вам. Зателефонуйте нам просто зараз, скористайтеся шансом знайти надію та здійснити поворот на сто градусів. Поява ведучої улюбленої программы в ее доме справила на Юлю сильное впечатление. Она была исполнена ожиданиями измен, и незабаром Юля познакомилась с Вадимом. Жизнь вокруг дівчини заворувало новыми эмоциями. Наверное, месяца два я просто привыкал к тому, как Юля говорит, потому что она говорит не очень хорошо. Я изучал язык, поэтому особо много я... Не помню, что тогда она мне говорила. Я просто пытался разобрать слова, которые она говорит. Но ну, сейчас мы практически друг друга с полуслова. Мы привязались, мы подружились, мы были просто как друзьями настоящими. С Юлиной мамой, конечно же, отношения сложились, потому что я часто, я стал частым гостем. Я Юлю почти каждый день брал на улицу. Мы в неделю раз 5-6 гуляли. Часто заходил в гости, конечно, подружились. Потом мне уже начали чай предлагать, сказать, может, останешься, пообщаемся. И вот так вот у нас завязалась дружба. Одного чудового дня стало очевидным те, что между ними уже не просто дружба. Это началось с признания Юли. Она сказала, что она меня любит. Меня немножечко это ошарашило. Я понял, что я ее тоже очень сильно люблю на самом деле. Меня не смущало, что Юля болеет. Она, мне не смущало, что она в коляске. Я, я знал точно от Бога, что если человек любит, это не красота, ни что другое не имеет значения, Ни положение социальное, ни, ни раса, ни какая другая принадлежность человека не имеет значения. Если Бог дает любовь, значит от Бога и человек будет счастлив, действительно. Мне было страшно знать, как будет. Юля будущем. Я не вічна і думаю, куди ж Юля потом пойдет. Бо це только я переживала. Коли Вадим зробив Юлі пропозицію, це стало повною несподіванкою не тільки для її мами. Звістка про одруження єдиного сина просто шокувала батьків Вадима. У нас назрівало у сім'ї великий скандал, всі були напряжені. Мама тоже очень переживала, вот, и как-то все пытались, мы с мамой пытались немного сгладить ситуацию, потому что переживали за папу, за его реакцию. Папа никак не мог утихомириться, то есть у него в душе все бушевало, все протестовало. Я понял, что они меня просто не воспринимают серьезно. Мы просто хотели, чтобы мои родители поняли серьезность моих намерений и перестали себя так вести. Вот. Это, наверное, единственный случай, когда стоит сказать своим родителям нет. Рішення Вадима всерйоз зачепило його батьків. Справа дійшла до того, що заради порятунку сина вони готові були замкнути його в психіатричній клініці. Коли Вадим дізнався про це, то зрозумів, діяти треба швидко. Я юлю похитив. Юля була тільки за, тому що її ніхто не похищав. Це було жахливо романтично. А ми сказали, що ми просто хочемо погуляти, і ми пішли на вулицю і сіли. На метро виїхали на вокзал і купили білети на поїзді уїхали в Житомир. В тому же мамі сообщили, що ми поїхали к нашим друзьям в Житомир і ми у них поживемо немного. Мама була в ужасном шокі. Було б неправдою сказати, що у Вадима не виникало сумнівів з приводу весілля. Він розумів, що тепер йому доведеться жити практично за двох. Мислі були дуже серйозні, дуже важкі. Они очень сильно меня давили. Они были подобного рода, что у меня никогда ничего не получится, никакой семьи, никакой любви не может быть. Ты здоровый, она на коляске. Зачем тебе она нужна? Тебе будет тяжело за ней ухаживать. Найди себе здоровую девушку. Подобного рода мысли были. Это, конечно, было очень тяжело. Решиться было очень тяжело. Вот, но я принял решение. Я любил Юлю, я это уже точно, на тот момент я точно это понял. Конечно, мысли очень сильно довели. Як і в кожній щасливій лавсторі, у Юлі та Вадима є свої романтичні спогади. Втеча з коханою в інше місто, оренда цілого кафе заради освідчення, шлюбна обручка на останні гроші була дуже уютна, хороша, прекрасна кафешка, дуже тепла атмосфера. Заказав екзотичне блюдо, на столі стояли дві свічі. Очень было все красиво, романтично. Я стал на колени посреди кафе и предложил Юле руку и сердце. Так я сделал предложение. Юля согласилась. Она так обрадовалась, она даже не могла ничего говорить. Она от радости просто закричала. И мы друг друга. Мы сказали, что любим друг друга, и она сказала, что мы поженимся. с появлением Юли моя жизнь изменилась полностью на 180 градусов. Я очень сильно м -м, смирялся, очень сильно. Я понял, что когда ты служишь человеку, нужно очень глубоко иметь самообладание, терпение. И м -м, сейчас я совсем другой человек, не тот, который я был раньше. Молодята были счастливее, как все юни закохані. Иначе грим среди ясного неба пролунала новина, Юлия Вагитна. Врачи отговаривали нас, они видели, что у Юли могут возникнуть серьезные проблемы, может даже быть трагический исход. Они, конечно же, отговаривали, и нужно было получить разрешение на роды Министерства здравоохранения. Ну, мы это все сделали. Врачи, конечно же, не хотели брать ответственность. Рызакуючи життям протягом девяти месяцев, Юля выношивала своего малюка. И весь этот период поруч находился ее верный лицар. Меня врачи сделали такую милость, вот они выделили нам целую палату, и я месяц был с Юлей, потому что за ней нужно постоянно ухаживать. Да, это был, наверное, один из самых тяжелых периодов в нашей жизни. Був очень напряжений, я очень сильно уставав. Юлі було очень сильно плоха. Супереч всім страхітливим прогнозам, Юля народила у призначений термін абсолютно здорового малюка. І першими руками, які обійняли маленького сина, стали руки батька. В кожній кабіні була кресла качалка. И когда отец садился в это кресло качалку, мы приносили ребенка и, и ложили на голый живот сразу. То есть я снял с себя футболку, и ребенка мне сразу просто врач принес, и так вот буквально шлепнул от меня ребенком и укрыл нас одеялом. Вот, вот так вот я узнал, что у меня сын родился. Он был очень маленький и плакал, громко кричал. Но потом он успокоился, мы с ним качались долго, он успокоился. Она не может его обнять хорошо, но ну, зато он ее может обнять хорошо. Вот, он у нее может на коленях посидеть. иногда очень даже трогательная картина получается. Это нужно каждому человеку увидеть хотя бы раз в жизни. Маленький Артур принес не только счастье, а и злагоду в семью Вадима. Он помирился с батьками. Когда родители узнали, что у нас родился сын, они сразу свое отношение к нам поменяли, и к Юле в первую очередь, потому что они не хотели, чтобы мы женились, но когда они поняли, что уже сын родился, они уже пришли к нам домой, они купили подарки, они конфеты, цветы купили, поздравили Юлю, попросили у нее прощения, что они были так суровы, и начали ухаживать за внуком. И для них это была настоящая радость. Бог есть любовь. Апостол Павел посвятил целую главу своему посланию, где он говорит, что любовь она долготерпит, милосердствует, не завидует, не превозносится, не мыслит зла, любовь никогда не перестает, и любовь все переносит. Поэтому библейское откровение о любви это не просто какая-то чувственность или какая-то страсть. Божья любовь это активное действие, жертвенность по отношению к тому, кого ты любишь. Современная молодежь как раз и не хватает вот этой божественной любви, которая служит друг другу, которая все переносит. Потому что большинство современной молодежи, они эгоистичны в своих чувствах. Они любят свои чувства, которые у них вызывают тот человек, которого они любят. Поэтому современной молодежи необходимо прийти к Богу, получить божью любовь и этой любовью любить своих близких. Благословенный брак – это брак между верующими людьми, который благословлен Богом, и брак, который строится на Божьих заповедях. Я сейчас счастлив, потому что я люблю свою жену, и я ее понимаю. В свою очередь она любит меня и понимает меня. И у нас дома Божий мир и порядок, и мы друг друга действительно любим, это очень хорошо. Это самое важное, самое большое благословение от Бога когда семья, мир, любовь, уют, покой, тишина в семье. Когда ты идешь домой, там, где тебя любят и ждут, и ты знаешь, что ты там очень нужен. Во-первых, я люблю Бога, и я ему очень благодарна, я только у меня есть. Я очень люблю его мужа. У меня очень короткий муж. И в нем я люблю и кука. Когда меня обнимает муж, История Вадима и Юлии уникальна. Им удалось познать таинство подлинной любви. Любви, которая не ищет своего, которая не стремится властвовать, но отдает всю себя без остатка. Если вы потеряли надежду обрести счастье, если вы одиноки и загнаны в тупик, не отчаивайтесь. Выход есть. Позвоните нам прямо сейчас, чтобы получить необходимую поддержку. Мы знаем, как вам помочь. Используйте свой шанс изменить свою жизнь к лучшему. Инколи життя загоняет людину у глухий кут, и нема куды текать. Вас тянется ко мне, я так сама себе говорила, значит, его не устраивает его семья. То есть оправдывала себя с наркотиком, с блудом, это все пришло. Оно затуманивает в мозги настолько, что потом уже просто не видишь. Кажется, ну, что все так живут. Реальная история противостояния. Жить или выживать?